привет, ребята. Ну что хочу сказать. Проехал я уже на автомобиле 15 тысяч километров. Ну, без 100 километров опять же. Проблем особо нет, но есть одна большая проблема. Стучит руль вверху. В автосервис я КамАЗ-центр ездил. Они сказали так: подними, опусти кабину и все пройдет. Я ее уже опускал 10 тысяч раз, ничего не помогает. Если у кого-то есть информация помочь, то, пожалуйста, напишите или оставьте номер телефона, чтобы пообщаться. Стучит вверху, не внизу, именно вот вверху, где крепится руль, может быть чуть ниже, может быть подшипник разбит, может быть, не знаю, ну гайка скорее всего затянута, потому что руль не болтается. А так по машине проблем нет. Как я говорил, ничего я не протягивал ее, как получил. Говорили, что будет все откручиваться, там отваливаться, ничего не отваливается, не откручивается. Вот, работаю я, как я работал, вожу зерно на Тамань, уже не знаю какой там рейс, уже 20 какой-то. Нормальная дорога, ну конечно, за Славянском на Кубани до самой Тамани дорога очень-очень разбитая, и рулевая колонка стучит, ну просто невозможно, очень сильно стучит по разбитой дороге, и это бесит, это очень бесит. Так что, если кто-то может дать совет, реальный совет, что делать, пожалуйста, прошу, откликнитесь, напишите или скиньте контакты, номер телефона, что делать. Спасибо.